Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на кофейной гуще». Давайте посмотрим, кто стучит в вашу дверь, что на пороге. Я начинаю, вам заранее говорю спасибо. Сразу начинаем рассматривать чашечку. Так, мои дорогие, у вас на пороге небольшая прибыль. Маленькая капля скатилась. Какие-то неожиданные приход неожиданных денег, либо находка неожиданных денег, но небольшая сумма. Все знают, какой каплей и каким сгустком может кофейная гуща падать. Так, я сказала спасибо вам за вашу поддержку. Если нет, то говорю. Сразу вижу сцену. 2 людей с женщиной. Это скорее, вот смотрите, поездка, корабль в ладонях, в руках у 2 людей. 2 людей предпринимают совместную поездку. Удастся успешно 5. Но здесь стоит человек, который ждет, какой-то процесс ждет, ожидание растянулся. Видимо, этих 2 людей. 2 людей, может быть, поедут к кому-то, и это человек постарше. Этот человек успешно, глаз прорисовался, либо что-то контролировал, либо зачем-то следил. Руку держит. Женщина, скорее всего. Так, вы в ближайшем будущем будете гостем где-то. Вы гость или гостья. Так, улучшение 6. Они будут касаться маленький результат. Ребенком прорисовался. Смотрите, будут приходить какие-то первые небольшие плоды, первые небольшие результаты. Но это только начало. То есть до настоящего, стоящего, глобального какого-то урожая, результата еще далеко. Это первые шаги. Ребенком прорисовались шагающим. Так, по событиям прошлого. Вы в прошлом неожиданно могли получить доход, кстати говоря, вот она, рыба. Могло повести вот в получении каких-то денег, так я скажу. Так, и еще, вы что-то оспорили, информацию, которая пришла, раздумье, и пальчиком грозите, говорите «нет». Вот смотрите, информация, которая к вам пришла, или, я не знаю, ответ, или какая-то информация, вот она, буква «и» прорисовалась, вы ее могли рассмотреть и так оставить, но вам она не понравилась, и вы хотели что-то вы отрицали, что-то не то, или оспаривали, что-то хотели по-другому сделать, вот так я скажу. Так, еще у вас в природном положении какой-то план не состоялся. Вы задумали один сценарий и разочаровались, потому что этот сценарий не получился. А хотели 6, хотели, чтобы все удалось именно по вашему светлому, успешному сценарию, но не удалось. Даже не знаю, чего касается. Вот вроде как молоток рисуется, но не буду говорить. Общение с кем-то касается. Так, что стучит в вашу дверь, кто на вашем пороге? Человек с чашей. То, что этот человек делает, вкладывает всю душу. И это принесет положительный, успешный результат, буква В. Человек, который занимается своей деятельностью, занимается от всей души. Так, мои дорогие, постарайтесь в ближайшем будущем вот спокойствие и потом резкая смена событий. 10. Вы можете попасть в кульминацию какого-то процесса, но вы здесь его не контролируете. Вот смотрите, вот единица времени, где ничего не происходит, и где происходит вот 50 разных событий в одночасье. Что-то нужно успеть, и даже не успеть, просто происходит масса событий, где необходимо постоянно реагировать определенным образом, 7, и делать что-то, как вот из огня до в полымя. Смотрите, комфортно
там, где никто не давлеет, где никто не контролирует. Здесь кто-то вот над душой стоит. Независимый образ жизни, стремление туда. Комфортно там, где вот кто-то не стоит над душой, кто-то не проверяет, кто-то не смотрит, кто-то не говорит, кто-то не контролирует. Опять момент прошлого очистился. Какую-то тему из прошлого закроете, либо вот процесс опять расставания с прошлым. Может быть, это ритуал, может быть, это не хочу вспоминать что-то в таком ключе. Очистилась дорога. Вы выбор делаете, выбор в сторону семьи. Смотрите, там, где предстоит выбор, там, не знаю, что-то, работа, семерка, или семья, выбираю семью. Там, где предстоит выбор, там, не знаю, времени потрачено на что-то другое или семью, выбирайте семья. Двое людей в шапках указывают направление. Вам двое людей покажут путь. Может быть, спросите у кого-то, и вам покажут путь, направление. Смотрите, вот вообще очень похоже на дерево, на крону дерева. У вас вполне двойка, путь. Может быть, вы посещаете какое-то здравоохранительное учреждение сейчас? Но здесь, если это больница, то она государственного характера. Человек в шапке, как что-то казенное. Вы выбираете вот путь по голосу сердца, как будто бы выбираете то, судьбоносный, крестом прорисовались, судьбоносный путь по голосу сердца. Делайте для себя правильный выбор, потому что это путь вашей души. К свету идете. Кто-то может конфликтовать, и эти люди либо выше вас, либо это какой-то, знаете, сцена спора в высшем обществе. Вы наблюдаете. Или, например, люди интеллигентные, казалось бы, эта сцена невозможна, но начинают конфликтовать, спорить. Или эти люди старше вас, но очень уж похожи на другое общество, какое-то отделенное, светлое, другой пласт людей, другая команда, отделенная абсолютно от всех. Вы на стадии разработки чего-то находитесь, пока еще в глубине разрабатываете что-то, думаете очень много. Может быть, это какой-то проект, может быть, какая-то идея на стадии разработки. Так. Кто стучит в ваши двери? Что на пороге? Так, мои дорогие мужчины, вы будете погружены в какой-то официальный деловой процесс, либо близкий вам мужчина будет заниматься чем-то, вот подпись, печать, я не знаю, что-то вот с документом связано. Тематика творчества, тематика возникновения чего-то, как вот создать что-то. Знаете, вот с рыбой это может вообще означать плодовитость. На рыбу похоже. Плодовитость, то есть беременность, например. Но она будет, знаете, пока какое-то время скрыта. Неизвестно, может быть. Вы с кем-то скоро расстанетесь. То есть на какой-то определенный срок разлука. Можете, знаете, обвинять даже какого-то человека, то ли боится чего-то, то ли сам по себе человек какой-то слабовольный. В трусости можете кого-то обвинять. Что ты боишься этого? Вас вот этот момент может раздражать.
мысли о том, что необходимо куда-то либо ехать, либо двигаться дальше, развиваться. У вас вот эта дорога вверх выходит, двигаться дальше, прогрессировать. Вы либо с кем-то спорите, вот этот петух прорисовался, но этот противник какой-то благородный, может быть. Например, нет чувства неуважения к какому-то противнику, к оппоненту. Вы этого человека уважаете искренне. Но, однако, есть какой-то вот элемент спора между вами. Вы в ожидании этой дороги находитесь. Сфера дома, семьи. Разрулили какой-то момент взаимопонимания. Все понятно. Мир. У вас какая-то поездка или дорога пройдет в максимально комфортном режиме. И здесь какая-то скорость прорисовалась. Может быть, это очень быстрая езда, комфортная езда. Может быть, это вообще на самолете куда-то поездка. Здесь мать и ребенок, женщина и буква А, мать и дитя. Времяпрепровождение вот в такой компании. И другие вот такая картина прорисовалась ближайших событий. Пусть все ненужное, негативное останется в этой кофейной гуще. А на самом деле произойдет в вашей жизни только счастье, радость, позитив, любовь, здоровье и благополучие. Спасибо вам за внимание. Всем прекрасного дня и пока-пока.